Услышав о военных фразу и повернувшись вдруг ко мне, бывает, спрашивают сразу: а это о какой войне? О той отечественной, страшной, где жизнь была ценой в пустяк. Мужчины погибали наши, а иногда за просто так. О той войне, ужасной самой, о бесконечной той войне, где смерть ходила вслед за славой, где год за 10 был вполне. Потом, конечно, были войны, но всех их не сравнишь с одной. Так будем памяти достойны, оплачены такой ценой. И если говорят победа, то никогда не забывай про ту войну, про кровь, про деда, про самый долгожданный май.